Наша история началась, общественное объединение, в 2006 году. Именно в это время, в 2006 году, у нас создалась инициативная группа из 10 человек. Масштабнее начали работать не только по районам города, микрорайонам города, но также по районам области. В 2009 году мы официально зарегистрировались для того, чтобы быть на официальном уровне. А в начале нашей инициативной группы наша цель была только помочь и выслушать друг друга, поддержать советом. И для этого это был как клуб по интересам. Но так как очень много было вопросов, именно с этого момента мы начали задумываться о том, чтобы равномерно, стратегически строить свои планы для того, чтобы в будущем наша организация могла помочь эффективнее и результативнее. И для этого мы начали собирать документы для регистрации. В 2009 году мы официально зарегистрировались, и наша организация начала называться «Общественное объединение Общество поддержки граждан-инвалидов с нарушением функции опорно-двигательного аппарата АРБА». Наше название само говорит о себе, и в первую очередь мы хотели помочь тем людям, которые, живя своей полноценной жизнью, вдруг оказались в такой тяжелой жизненной ситуации, когда они ломаются и остаются наедине со своей болью, со своими проблемами один на один. И очень много проблем начало возникать, когда уже официально зарегистрировалась организация. Здесь уже начали приезжать ребята не только из районов нашей области, но также и из других областных центров, из других регионов. Очень много было звонков до сих пор. Мы проводим консультации, мы проводим работы для того, чтобы ребята из других районов, из нашей области могли получить достоверную информацию с первых уст. Также мы проводим семинары, тренинги. У нас очень много проектов, которые раскрывают потенциал как личностного роста, как и эффективного самообслуживания. И заканчиваем тем, что начинаем проводить техническое квалификационное обучение, чтобы трудоустроить человека на работу. Наша организация состоит более 350 человек. На сегодняшний момент наша организация работает по госзаказу. Это инвалидные перевозки инвалидов с нарушением опорно-двигательного аппарата, это перевозка инвалидов, детей-инвалидов, а также с нарушением опорно-двигательного аппарата и гемодиализ. Очень много было госзакупок по работе с индивидуальными помощниками. И также мы проводим семинары для того, чтобы те, кто рядом с нами, могли эффективную и полезную информацию получить с первых уст. И наши инструктора – это ребята сами с инвалидностью, потому что мы думаем, что прямой эффект и большой эффект, и прямой контакт именно человека самого, пережившего эту ситуацию, прожившего эту ситуацию, принявшего себя, могут достоверно и более честно дать информацию о том, как лучше жить с инвалидностью, как его научить. Поэтому человек с инвалидностью, попавший в жизненную такую трудную ситуацию, может в любое время прийти, обратиться в нашу организацию, и наши инструктора всегда готовы помочь, оказать посильный вклад для того, чтобы его жизнь улучшилась. На сегодняшний момент также мы сотрудничаем со всеми областными госструктурами, со всеми бизнес-структурами. Предприниматели города всегда дают нам обратную встречу для того, чтобы ребята с инвалидностью могли начать свою предпринимательскую деятельность, а также управление всегда идут навстречу для того, чтобы люди с инвалидностью не ограничивали себя только тем, что могут находиться в стенах своего дома, а чтобы они могли активно участвовать в общественной жизни. Очень много возможностей дается государственными грантами, государственными программами для того, чтобы человек с инвалидностью мог ощутить себя полноценным человеком, полноценным членом общества и мог развить свои потенциальные данные, то есть те ресурсы, которые у него есть. Например, наши ребята с инвалидностью открыли свои
кабинеты, открыли свои кабинеты обучения, открыли свое дело, начали свою предпринимательскую деятельность. Очень много вопросов именно по личному устройству дома, потому что именно бытовое пространство дома для того, чтобы человек мог эффективно и быть самостоятельным, быть независимым, начинается в стенах своего дома. В этом тоже идет поддержка от наших инструкторов, которые досконально обучают ребят, которые попали в аварию и стали человеком с инвалидностью, для того, чтобы он мог эффективно пользоваться теми средствами, техническими средствами, которые выделяет государство, чтобы это применение было качественным и улучшилось его качество жизни. Поэтому очень много вопросов еще остается не отвеченными, и очень много проблем, которые возникают по мере того, как существует наша организация. Но мы не оставляем эти дела на потом. И первая наша проблема того, что существует в нашем обществе, это недоступная инфраструктура. Мы каждый год проводим мониторинги, обучаем ребят с инвалидностью эффективному передвижению, маломобильному передвижению не только по городу, но и в областных центрах нашей страны. Очень много есть вопросов, которые связаны с тем, чтобы ребята с инвалидностью могли путешествовать между городами, между странами. У нас тоже сейчас такой проект, начался новое движение, это и как внутренний туризм, так и внешний. Если есть вопросы, если есть какие-то комментарии, то мы всегда открыты, поэтому много идей, много проектов, много ребят, которые вдохновлены своими мыслями, своими идеями, и мы в этом им можем помочь.